Держава Ивана Грозного была московской Тартарией. Все мы помним, что согласно официальной истории, держава, которую создал московский царь Иван Грозный, вроде как называлась на западе Московией. Но еще несколько лет назад российский писатель, путешественник, исследователь тайн прошлого Андрей Кадыкчанский выдвинул гипотезу о том, что именно держава Ивана Грозного и была правопреемницей другой державы, известной на западе под названием Великая Тартария. Ну, тогда же и официальная история не отрицает неупоминаемый обычно в учебниках факт, что Иван Грозный на несколько месяцев передавал свой трон одному из прямых наследников правящей династии империи чингизидов. Так вот, в малоизвестных голландских источниках 16-18 веков, где и упоминается Великая Тартария, и ее описание и родословная как раз напрямую и говорится, что ее создателем был Чингисхан. Но надо понимать, что эта же самая конфедерация до прихода во власть чингизидов имела более древнее название – Великая Скифия. Понимаете теперь, куда на самом деле исчезли эти скифы? И даже официальная история не отрицает, что некогда скифский мир простирался от Дуная до Тихого океана. Вот вам и реальные изначальные границы Великой Скифии, которая затем стала называться на западе Великой Тартарией. Ну а от кого пошла Русь? Конечно, не от Рюрика, который уже был внуком новгородского князя Гостомысла, от его средней дочери и сыном ободридского князя. Рюрик лишь заново объединил ее под единой властью. А вот само название пошло от имени князя Руса, о чем нам рассказывает сказание о Словене и Руси, и городе Словенске, о том, что много веков назад два скифских рода, князей Словена и Руса, решили переселиться на новые земли, и после долгих скитаний они пришли на среднерусскую равнину, где построили свои города Словенск и Русу. Сейчас эти города называются Новгородом и Старой Руссой. Так что Русь, по сути, была одной из западных провинций сибирской метрополии. Вот почему, когда так называемый Священный Рим, известный ныне как Ватикан, решил с помощью своих псов-рыцарей вырезать и нашу Восточную Русь, как он это сделал ранее с Западной Русью руян, ободритов и лютичей, то на помощь Руси пришел один из ханов Великой Тартарии – Бату или Батый. В сфальсифицированной версии истории нам это событие подают как монголо-татарское нашествие, что является абсолютной ложью. Во-первых, потому что ни к монголам, ни к казанским татарам эти сибирские скифы, тартары и монголы отношения не имели. А о том, что тартары – это скифы, подтверждают исторические источники. Вплоть до первой половины 19 века, то есть до начала последнего этапа тотальной фальсификации истории. При этом, если судить по образованию Руси от родов Словена и Руса, то и сами русы и словене тоже были потомками сибирских скифов. И, конечно, абсолютная чушь из учебников о 300 тысячах мифических монголо-татар, якобы спаливших 100 русских городов, уже опровергнута многими независимыми исследователями. Но наиболее убедительно и фактологически доказательно это сделал историк Дмитрий Белоусов, потому что использовал для опровержения фантазий фальсификаторов, хотя и малоизвестные, но официальные источники. И именно это более всего бесит официалов в его лекциях, потому что крыть им нечем, не могут же они опровергнуть официальные же исторические источники. Но вы даже сами подумайте, как войско Батыя за полгода своего похода на Русь могло бы успеть спалить 100 русских городов. Оно что, на транспортных вертолетах перемещалось, а сжигало города с помощью боевых вертолетов? Потому что реально подтверждено сожжение только 14 городов. А вот почему их сжег Батый – это уже вопрос другой. Потому что именно в них засели те предатели-князья, которые, продавшись Ватикану, готовились присоединиться к вторжению его 4 крестоносных армий на Русь. И вот эти предатели и устроили междоусобную смуту в западной провинции Великой Тартарии, известной из истории под названием Русь. И никогда она не называлась в официальных исторических источниках Киевской, Владимирско-Суздальской или Московской. Все эти термины появились уже через сотни лет после тех событий, и изначально до последнего этапа фальсификации истории сами историки и ввели эти термины для обозначения определенных периодов существования Руси, когда ее столица находилась в этих городах. Так, примерно через 150 лет, когда умрут все люди, жившие когда-то в СССР, историки начнут массово врать и придумывать всякие небылицы про самую великую страну мира – СССР.
И, конечно, никакого мифического ига на Руси не было, это тоже доказал в своих работах доктор исторических наук Пыжиков. Тем более, что войско Батыя после зачистки прозападных предателей вместе с дружинами русских князей разгромило весь цвет крестоносных орд Ватикана в Европе. Но, к сожалению, уничтожить врага, вырезавшего славян по всей Европе, Батый не успел, ибо ватиканские иезуиты организовали смуту в самой сибирской метрополии. Но потом, несколько столетий, вся Западная Европа, оккупированная крестоносной нечистью Священной империи пришлых предков, жила в страхе нового нашествия могулов. А в один прекрасный момент вся эта массовая европейская истерия сошла на нет. Так что же произошло? Куда пропала империя Чингисхана или Великая Тартария? Историки нам рассказывают байки о том, что сибирская метрополия распалась сама собой из-за начавшейся междоусобицы чингизитов. Но ведь на карте Фра Маура от 1459 года мы можем увидеть множество каменных городов не только на территории Руси, то есть Русь изначально была отнюдь не деревянной, как нам пудрят мозги фальсификаторы, а белокаменной. Но и по всей Сибири, и в том числе вдоль всего нынешнего Севморпути, который в ту эпоху еще был судоходным, а Скифский океан еще не превратился в ледовитый. Куда бесследно исчезли более 100 сибирских городов Великой Тартарии, никакая междоусобица не могла заставить их полностью исчезнуть, да еще и изменить климат Сибири так, что она вдруг стала землей малозаселенной и неисторической. На такое способна только очень мощная катастрофа, которая и привела к образованию той самой вечной мерзлоты и сделала наши северные моря непроходимыми ото льда на несколько столетий. И не случайно ватиканский иезуит Кирхер в своих книгах упоминает о некоем локальном тартарском потопе. А известно об этом стало благодаря переводам независимой исследовательницы Елены Тапсида, так что сибирская метрополия погибла вовсе не из-за мифических ее войн с романовской Россией, как нам это стараются преподнести участники лондонского проекта «Великий Туран» и те, кто и слепо им поверил. Произошла же эта катастрофа, по моему мнению, где-то в период 1492-1502 годах. Именно в этот период в европейских хрониках отмечено множество катастрофических явлений. Но Европе все же досталось меньше других, ибо эпицентр бедствия был на северо-востоке Сибири. И, на мой взгляд, наиболее логичную и правдоподобную модель этой катастрофы, хотя и с другой ее датировкой, описывает в своих роликах Олег Павлюченко. Но я согласен и с еще одним независимым исследователем Георгием Сидоровым, что сама эта катастрофа была последствием применения против сибирской метрополии какого-то мощного оружия хозяевами Ватикана, потому и версия Георгия, описанная в его книгах, тоже заслуживает внимания. Что происходило после этой катастрофы, погубившей сибирскую метрополию? Здесь я как раз возьму за основу версии Георгия Сидорова и Андрея Кадыкчанского. Дело в том, что Русь и другие западные провинции Великой Тартарии эта катастрофа тоже потрепала. Но из-за удаленности от эпицентра катастрофы они не погибли и смогли восстановиться к нормальной жизни, а вот связь с сибирской метрополией пропала, и никто по эту сторону от Уральских гор не знал, сохранилось ли что-нибудь от нее, и в этих условиях западные провинции раскололись на независимые образования, а прибалтийские земли перешли под контроль Ватикана или Священного Рима, признав его власть. И вот в этих самых условиях и начинает собирать вместе эти отколовшиеся на отдельное образование территории московский князь Иван Грозный, последовательно присоединяя к своей державе Казанское, Астраханское и Сибирское царство. И тут следует особо остановиться на подлинной миссии Ермака на территории Западной Сибири. А эта миссия была разведывательной и исследовательской. К тому времени после катастрофы прошло уже достаточно времени, и появилась возможность отправить военно-научную экспедицию за камень, чтобы оценить, осталось ли там живое, и узнать судьбу пропавшей Сибирской конфедерации. А за прошедшие после катастрофы десятилетия эти территории, ослабленные катастрофой, захватил пришедший из Средней Азии хан Кучум и обложил выжившее после катастрофы население данью. И главной причиной успеха освободительного похода небольшого отряда Ермака и была поддержка порабощенного местного населения. При этом чем занимались ермаковцы? Они составляли послекатастрофные карты и строили на основаниях разрушенных катаклизмом тартарских городов новые крепости и остроги. То есть, по сути, занимались восстановлением погибших городов Тартарии на территории Западной Сибири, присоединив все ее земли до Оби к державе Ивана Грозного.
И напомню, что благодаря факту временной передачи московского трона под власть прямого потомка правящей династии Тартария, Иван Грозный юридически закрепил за своей державой статус законной ее правопреемницы. Так что, вероятнее всего, именно держава Ивана Грозного и называлась на Западе не только Московией, но и Московской Тартарией. Правда, Ватикан не оставлял попыток и Московскую Тартарию подчинить своей власти. В начале Ливонская война за возвращение отпавших от Тартарии прибалтийских земель была для Ивана Грозного удачной. Но затем войска Московской Тартарии были одновременно атакованы двумя сателлитами Священного Рима – Швецией и Польшей, и она снова утратила контроль за прибалтийскими территориями. Затем, воспользовавшись затяжной войной со своими сателлитами, Ватикан предложил свои услуги посредника для начала мирных переговоров. Но, естественно, не бескорыстно, а в надежде склонить Ивана Грозного к католичиванию страны и закрепощению ее народа. При этом лично ему предлагался и пряник в виде короны императора Востока из рук самого Папы Римского. И вот для этой цели был послан в Московскую Тартарию папский легат Пассивино. Надо сказать, что русский царь воспользовался с предложением Ватикана по заключению хоть и тяжелого, но мира, а вот все остальные предложения отверг, и это был единственный провал миссии в блистательной карьере Пассивино. Надо понимать, насколько он был разъярен этим провалом, что даже написал полностью лживую книгу о московитах, чтобы оправдать свою неудачу. И впоследствии все представители правящих западных элит старались всячески демонизировать и очернять нашу страну, выдумывая о ней всевозможные информационные фейки, что продолжается и поныне. К тому же, вначале сына царя, а затем и его самого отравили слуги Ватикана, выдумав множество лжи о самом царе. Но главный удар по Московской Тартарии нанесли пучеглазые хозяева Ватикана. И это достаточно логично описывает в своих книгах Георгий Сидоров, называя это событие второй бомбардировкой Тартарии. Главный удар был нанесен по восстанавливаемым сибирским городам Тартарии. Георгий Сидоров считает, что это было метеоритное оружие, вызвавшее массовые пожары в только-только восстановившихся после предыдущей катастрофы лесах, а эти пожары спалили и построенные ермаковцами вместе с местным населением деревянные крепости и остроги. Но думаю, что также могло применяться и плазмоидное оружие. Не эти ли следы применения мощного оружия в Сибири обнаружила в конце советской эпохи экспедиция военных историков под руководством генерала Моисеева, материалы которой до сих пор засекречены. А почти все ее участники достаточно быстро при довольно странных обстоятельствах отошли в мир иной. Так вот, последствия этой катастрофы вызвали и в Московской Тартарии, которой уже правил последователь Грозного Борис Годунов, те самые 3 года без урожая, которые и привели страну к великой смуте. И опять мы видим, что этим воспользовались все те же сателлиты Ватикана, Польша и Швеция, организовав интервенцию и попытавшись посадить на московский трон своих ставленников. Но страну спасло народное ополчение Минина и князь Пожарский. И, кстати, вместе с русскими людьми от оккупантов ее защищали и многие тюркские народы Поволжья, которые понимали, что гибель правопреемницы Великой Тартарии не принесет и им ничего хорошего. Ведь Московская Тартария, как и сама сибирская метрополия, всегда имела структуру конфедерации, и центральная власть никогда не вмешивалась в культуру, религию и традиции различных народов, входящих в ее состав. Кстати, сталинский СССР как раз и был конфедерацией, созданной по принципу самой Великой Тартарии, и вся его территория и была некогда в составе этого образования. Но, как известно, с помощью предателей западные элитки смогли развалить и это государственное образование. Благодарю всех, кто подписался на мой канал и смотрит мои видео. Ссылка на статью в описании. Поделитесь моим видео в соцсетях с родными, друзьями и знакомыми. Люди имеют право знать все точки зрения. Всем спасибо за внимание, буду рад вас видеть на своем канале снова.